Ребята, всем привет! Вы меня не видите? Сейчас. Я вот тут. Я просто в такси сейчас ночью. Сейчас вот столько времени. 23:29. Уже 11:30 практически. Вы спросите, куда я еду. Может, вы думаете, что я снимаю 24 часа в такси? Нет, сегодня я снимаю вот такое вот видео. Надеюсь, вам понравится. Поставьте лайк, подпишитесь на канал. Ну а сейчас мы вот едем в аэропорт. Иногда буду на камеру показывать дорогу. Elektron 56'ga boramiz. Elektron 56'ga. Hayli. Прикольно, да? Своим родом какой-то антистресс. Конечно. Звук, конечно, не самый приятный в мире. Пленка, конечно, автомат. Спасибо. Уважаемые пассажиры, закончена регистрация билетов для оформления багажа на рейс авиакомпании «Северный ветер» 321, вылетающий в Новокузнецк.
Привет. Сейчас откроем. Ребят, вот сейчас откроем. Все, уже можно достать. Короче, такая вот иголочка. Сейчас попробуем. Очень вкусно. Вот внутри такой факт. Попробуй. Попробуй. Реально очень вкусно, ребят. Видите, такое советую купить. Реально. Ребят, такой момент. Хочу вас попросить подписаться на канал. Я делаю для вас классные видео. Взамен прошу подписку. Надеюсь, ты подпишешься. Кстати, у меня сколько-то есть уникальных зрителей. Давайте все эти уникальных зрителей